Короче, сейчас как тресну нахер, блядь. Не ругайся, Сережка. Не ругайся. Фух. Всем привет. С вами Сережка, Кукушкин from Dirtown and LGD. Today I'm Mukbang, впрочем, как всегда, мы с вами пообщаемся, покажешь на разные темки приходят разные в голову. Today will be раменка с тунцом. А курочка не хедлайнер, но тоже, конечно, любимый став, просто на подхвате, скажем. Но никто здесь не на подхвате, просто курочка здесь. Я просто сегодня хотел именно тунца, именно в раменке. Я такое предвидел в одном из другого блогера, но не, он не мукбангер, не по еде, просто он там влог свой снимал, там рок-группа Виконт, Сокол. Вот они в тур ездили, и там он типа веган, вот это все, вот с головой, видимо, не все в порядке. Извиняюсь, конечно. Может, кто не считает... Нет, не считает. Нет, я не считаю, что с головой не в порядке, но просто, знаете, у меня отношения... Все же мы люди, да? Это благо того, что демократическое общество, все могут быть разные люди и выражать свое мнение. Обидеть не хочу, но... Да, мое мнение... Нет, не то чтобы нормальные люди вегетарианцы, но просто вот это вот в одно время лет 5, да, 7 назад пошла такая мощная модная волна вегетарианства. А я считаю, человек должен есть мясо. Например, девушка тоже есть, Бантик Бой, тоже блогер, может кто-то знает, такая красивая фотоблогерша, все такое. Лет тоже 7 назад она ела мясо. Там бургеры там на видео, там пиво, не мукбангер. И, ну что, красивая девка. А потом и по сей день вегетарианка. Я смотрю, что-то куда-то ее красота немножко пропала. Вот есть и такая черта у вегетарианцев, их тело такое приобретает какую-то... В общем, оно видоизменяется. Палочками, говоришь, борщ ешь? Нет, это осталось с роллов. И, кстати, вот мой столик, кстати, аутентичный, как в каком-нибудь, не то что дешевом, а в таком, знаете, каком-то, да, таком китайском, азиатском каком-то, не подвальчике, а где-нибудь там в комнатке какой-то, да, устелено вот этими упаковками. Чизовый рамен я в этот раз захотел и купил, короче. Давно его не было почему-то. Нет, он есть как бы, но его нет в тех магазинах, в которые я чаще захожу. Здесь я, короче, взял. О, кстати, специально для пятерочки. Тунец. Кстати, сегодня почти вообще не ел, и голода такого нету, странно. Купил, мой друг Юра такой подпрыгнет, наверное, вспомнив ностальгию, такие коровка, вафли, топленое молоко я купил, с чаем вот хочу погонять. А еще... Че еще-то? Не знаю, что. Вот их вот сейчас вот с колой немножко попил вечером, пока готовил. Не наедал, вот. А утром лишь 4 кусочка колбаски пожарил с сыром. И с хлебом поел. Все, больше ничего не ел. Первые кусочки, глоточку рот сглотнуть и заплеснуть. Так ты же еще тунец не заправил. Вот он, короче, вегетарианец. И он, типа, все у него там другая группа товарищей что-то едят в поезде, да, заваривают. А он говорит, вот я заварю бич и тунца туда прямо. То есть рыбу. То есть рыбу он ест, как бы, да. А вот мясо именно животных нет. Вот тоже хочу, глядя на него, попробовать. Тунец. Масла я не хочу тут много, знаете, доставать. Пятерочка, кстати, офигела. Сейчас я расскажу. Помните, у меня были войны с пятерочками год назад? Вот сейчас не войны, но что-то похожее предмечается. Не достали уже. Так вкусно. Ну, кстати, по пятерочке заказу ничего плохого не делают вообще. Первый кусочек, глоточек, рот. А я уже сказал. Фактически, я уже сказал, да?
Вот он все перемешивает, это все. И Сережка, конечно, сейчас наест, потому что он хочет кушать. Сегодня я выспался в отпуске. Счастливый. Вчера, кстати, сделал то, что я хотел. Все, вот костер. Сходил в лес в костер. Это кайф. Кайф. Там сковородочка у меня. Курочку я пожарил там на костре прямо. Колбаска, кетчуп, сыр. Ах, с кока-колой пил. Скажите, ну вообще, Сережка, балдежник. Ну, курочку я традиционно пожарил свыше 30 минут на медленном огне, поэтому она такая все уже разваливается. Сходил, короче, так рад. Это такой кайф, это такой приток сил дает. И он все покушал, все, у меня треножка стоит с телефончиком, играет, ну-ка, все вместе. Шоу пятничное на России 1, да, песенный конкурс. Сегодня, кстати, будет, сегодня пятница. С Николаем Басковым там и Сергеем Лазаревым во главе. Люблю это шоу. Включил, играет. И я тут кушать с огнем играю. В костерок, все, да. Потом все покушать, и как бы, знаете, вот это вот после вот обеда, да, а еще на улице, в лесу костер, вечер, темнеет, темно. Как бы холодно, да, но костер-то тебя греет, все, вообще кайф. Не то чтобы совсем холодно, но если бы ты без костра там сидел я свыше часу, то бы замерз бы, а так тепло. И, соответственно, что? Вот сижу я, значит, после вот этого ужина, играет ютубчик, вот этот шоу классное. Я достал от велосипеда, ну, на велосипеде у меня метрос, ага, термос с кофеем и сигарочку закурил. Курил, смотрел на, так знаете, на костерок. Играют тут вот эти ребята на айфоне. Я сижу так и балдею. И тут ловлю волну, понимаешь, что вот в чем кайф-то. Вот так бы я бы проводил бы весь отпуск. Но я молодец. Вчера все-таки собрался и был не выспавшийся, не сильно, но тем не менее, второй день подряд. И сделал то, что хочу, и это придало мне сил, конечно. Очень радый, как говорится. Ой, масло на стол. А, пятерочка-то. Да, короче, они офигели. Может, тоже сталкиваетесь. Выбираешь товары, да? Ну, конкретно, вот я 3 выбрал: шоколадка, там вот эти вафли и тунец. Подходишь на кассу, да, там пробиваешь, не задумываешься, уходишь, смотришь по чеку, а какой-то товар там дороже, чем был на прилавке, да? Я им как говорю, ну, я-то давно уже, тут же чеки проверяю. И чуть ли в последнее время не в каждом походе в магазин у них какой-то товар, да вот так вот дороже, чем на прилавке. Я говорю, пожалуйста, поменяйте мне. Или верните деньги, или этот. По новому чеку пробейте. По прилавку, да. А вот сегодня тоже. Ну, там оказалось немножко другое. Типа за 2 пачки вафли, они стоят дешевле. Я говорю, ну да, давайте второе. А так, последний раз было мороженое 129 рублей, а на прилавке 79. Что здесь? Офигели, они просто сделали в привычку, знаете, вот. Они с ценами поменялись. Они специально не меняют сначала, да, первый день. А может быть, не то, что первый день, а вообще пока вот не меняет просто, знаете. Потом такие на кассе мне говорят каждый раз: ой, не поменяли в программе эту цену новую. Угу, конечно, что, как будто дурачки, что ли, там работают, скажите мне. Нет. Но все решается просто. Просто должно быть законодательно, выйти закон, который, как в Америке или в Европе, а я думаю, и там,
Если цена на прилавке такая, неважно, то знаете, как бы пробивайте по цене по прилавку. На прилавке, которая, а не которые вы там что-то... Ой, у нас старая цена там. И все. Сейчас немножко не то говорю. Ну, короче, какая ситуация бывает? Приходишь там в магазин, вот я товар, тебе, например, товар на 100 там, рублей условных, да? Условных единиц. Говорят, а с чего? Вот у вас на прилавке 50. А, это у нас старая цена. И вот если бы они... Здесь-то пятерочка наоборот. Они могут по новой пробить, у них все уже как бы все. А может и по... То есть наоборот, скидка у них новая стоит, да, дешевле цена. А в программе они вам пробивают по факту дороже по старой цене. Им-то здесь пофиг в их ситуации. Они могут по старой дешевой цене, дорогой более, да, и по новой, потому что все уже у них как бы посчитано, все нормально. Но бывают ситуации, когда действительно, извините меня за мой французский проеался где-то магазин, да, и не поменял цену на новую, на прилавке, а сам уже думает, я буду подороже продавать. То есть здесь по закону вот этот чел бы имел бы право, нет, по 50 рублей давайте мне продавать. И тот бы остался бы с носом. А может быть вообще что-нибудь невнимательно там новый повешали там не 100 рублей, а 10 рублей. Ну, циферку забыли, да? 10 рублей. Говорит, вот 10 рублей покупаю. Ой, что-то, у нас ошибка, 100 рублей стоит. До свидания, за 10 рублей, давай, будете лучше работать. Вот так. Вкусный сырный раменка. Я боюсь сюда уже приходить. Я сейчас как хочу пробовать. Всякие варианты. Сережка изгаляется, извертывается, как бы выспаться. И находить вопросы. К чему я сейчас это вспомнил? Вот начинают шуметь. Я каждый раз, когда выспался, например, как сегодня, да, я возвращаюсь на квартиру днем, веселый, да, ну здесь потусоваться. Как захожу в двор, вижу машину их, у меня сразу вот, знаете, вот страх, что они сегодня здесь, и вдруг опять меня утром разбудят. Нет, Сережка в этот раз теперь... Нет, я молодец, что, как говорится, рискуй, как говорится, не пьет шампанского тот, кто не рискует. И да, как-то повезло, в последний раз не повезло. Но теперь я решил, что нет. Я не хочу оставаться. Я буду как? Сейчас пробовать спать все-таки дома. Все время. Посмотрим, может действительно причина основная в том, что я бывает здесь проснусь на вторую после выспавшегося дня и не выспался. И не могу понять, то ли они меня разбудили, то ли что-то часы какие-то внутренние там мои биологические что-то говорят. Вставай, а на самом деле ты не выспался. У меня подозрение, что на самом деле будет. Потому что нередко, проснувшись так, понимаю, что не выспался, лежу в кровати, а потом через 10 минут бух-бух, там опять что-то начинает. Наверное, до этого стучали, и я и проснулся. Хорошо, как я решил? Пока все пробовать дома спать, посмотреть. Вот как раз такие моменты, когда я сегодня выспался. И завтра будет, сегодня будет первый день, когда после выспавшегося дня я там вновь останусь ночевать. Посмотрим, как усну я, не усну, и высплюсь ли я. Тогда можно будет делать еще какие-то новые выводы, да? Но они меня, конечно, взбесили вчера. Почему они меня взбесили? Вчера я, да, как раз был не выспавшийся, второй день подряд. Вчера как раз конкретно утром меня разбудили стуками. И я решил, ну, тогда отметка будет ночью. И она была двойная. Сегодня я тоже ее хочу сделать. Сегодня мне никто не мешал. Но
как говорится, возмездие, оно приходит несколько раз, короче. Кто-то узнает, что значит не давать высыпаться, тем более в отпуск, в святое время. Сережка действительно разозлен, потому что у меня скоро кончается отпуск, а я понял, что, к сожалению, отпуск был поганым, рухнул, все планы, все настроение. Действительно злой. Сегодня пятница. Вчера, перед рабочим днем, было возмездие. Сегодня, с пятницы на субботу, святой день, будет возмездие. Суббота на воскресенье. И, возможно, с воскресенья на понедельник. А еще я думал, что с понедельника на вторник тоже. За все, как говорится, невыспавшиеся души. Отмщение. Я не помню, то ли он всю банку прямо бултыхал туда. Я думаю, да, вместе с жиром имеется в виду. Ну, с маслом. Ну, что-то я с маслом не хочу совсем, потому что... А вот если вот как я выковыривать, ну, это выковыривать, но это тоже неудобно. А когда тогда какую-то специальную для в его случае иметь ложку с дырками, типа дуршлака, что вот так вот доставать за 2 раза. Может, все-таки решусь, съезжу на пару дней в Питер, в Москву, последнюю неделю. Сменить, так сказать, обстановку. А может, нет. It's life. Thanks for watching. Оставляйте комменты, жмите лайки. Занимайтесь сабскрайбингом. Также жмите на мой бубенчик, навсегда прежде вы это знали, кнопку button notifications. Также шеер то. Делитесь этим видео. Чем-то хорошим мы всегда делимся с родными, близким, друзьям, знакомым, коллегам, если чел, одноклассникам, сослуживцам, однокашникам, любовникам, любовницам. Так и почему было, мои хорошие, например, тоже друг, если... Как Сережка, не унывайте. Да? Идете к своему балдежу, мечтам, с улыбкой, через невыспанные невзгоды. Не посмотреть это видео, чтобы больше набраться сил. Здесь Сережка ведь об этом говорит. Какие-то моменты, когда вы сами движетесь по своему пути, да, the way, как говорится. И в дальнейшем всегда можно смотреть это видео, мотивирующее, и другие с моего канала. И других мукбанг-артистов с площадей. И действительно всегда может это вас воодушевлять, может. А может нет. That's life. И be the town, still be self. Сережка с вами. Рок-н-ролл, рейв, фан. Тунец был хорош. Дорогой, правда? Но для мукбанга можно. Такая баночка, она где-то 129 или 129 рублей где-то. Ну, дорого, знаете, так, периодически покупай.
Но вкусно. Ну как, ну, вкусно для консервов. Консервы вообще я, в принципе, кстати, не ем. Раньше, да, но все мы чему-то учимся, и я решил, что я не хочу есть никаких консервов ни при каких обстоятельствах, ну, редких. Ну, и за исключением Шпрота. Шпрот, этот продукт сам подается как консерв. А все эти консервы, это невкусно, да и как будто лень приготовить. Не.